Здравствуйте! Как вы уже догадались по этой нарядной елке, сегодня речь пойдет про бюджетный встроенный шкаф с жалюзийными фасадами. Я не буду рассказывать, как правильно делаются подобные шкафы, я лишь расскажу и покажу то, как себе это сделал я. У меня было большое желание сделать подобный шкаф, но сделать его с минимальными вложениями. Так как мне было все равно, как он будет выглядеть внутри, главное, чтобы он выполнял свои минимальные функции по хранению небольшого количества одежды и редко используемых вещей. Итак, этап номер один – это всегда проект. Будь то ремонт, отделка или, как в данном случае, необходимо выяснить, каким будет шкаф, я это делал на компьютере с помощью специальной программы, в которой я делаю проекты для своих ремонтов. Определив максимальную ширину, высоту и глубину ниши под шкаф, я без труда смог вычислить нужное мне количество секций и отделений для хранения. Также благодаря тому, что я нарисовал проект, я с точностью знал, какие размеры полок и какие размеры перегородок мне необходимы будут на момент сборки данного шкафа. Следующим этапом я подобрал нужные мне фасады на сайте Leroy. Зная размеры фасадов, также в проекте, я смог без труда вычислить, какие промежутки у меня остаются и какие доборы мне необходимо будет сделать. Следующим этапом я выбрал нужные мне материалы. Количество я знал благодаря проекту. Листы ЛДСП, фасады, рейки и доски в качестве доборов, петли, ручки, мебельные металлические уголки с пластиковой заглушкой, саморезы, краска на водной основе. Внутреннюю структуру шкафа планировалось монтировать из белых листов ЛДСП, но на момент покупки листы ЛДСП в цвете дуб Санома стоили на 25% дешевле. А так как у нас бюджетный шкаф, решение было очевидным. В момент получения материалов в магазине я попросил, чтобы мои листы ЛДСП распилили по моим проектным размерам. По жалюзийным фасадам и другим деревянным элементам в качестве доборов есть нюанс. Их нужно внимательно осматривать, они бывают часто неровные. Если вам, как и мне, попалось пару неровных фасадов, то я расскажу, как я для себя решил данный вопрос. Что же касается стоимости материалов, то все материалы, включая распил ЛДСП и доставку, мне вышли в 21 тысячу рублей. То считаю, для шкафа более 3 метров достаточно бюджетно. Третьим этапом были покрашены все фасады и доборы в белый цвет, но таким образом, чтобы фактура дерева осталась видна. Четвертым этапом была смонтирована вся внутренняя структура шкафа, согласно проекту. Все крепил исключительно металлическими уголками. Всю разметку проводил лазерным осипостроителем. Если у вас такого нет, то можно воспользоваться обычным пузырьковым уровнем. Пятым этапом монтирую нижний добор. Далее с помощью сверла Фоснера выбираю пазы в фасадах для монтажа дверных петель. Далее были смонтированы сами двери и верхний добор. После этого были смонтированы все ручки и отрегулированы петли. Так как некоторые фасады мне попались с достаточно большими неровностями, зазоры получились не такими, как я хотел. Но в целом, для супербюджетного шкафа результат меня устроил. При закрытии дверей неровности двух фасадов очень бросались в глаза. Финальным этапом была устранена неровность двух дверей с помощью неодимовых магнитов и мебельных металлических уголков. Все стыки доборов были заделаны шпаклевкой по дереву и закрашены. Если вам понравилось или было хоть чуть-чуть полезно данное видео, не забудьте нажать на нравится. Желаю вам всего самого наилучшего. До новых встреч!